гравець, другий гравець, послухайте мене, будувасочка. Я думаю, що ви помиляєтеся, чому я нашла це е, коло, тому що, ну, типу, більше 4-5 червоними, тому що 4 зараз перевірений червоний, е, атака 6-7-8 будувалася в 4-5. То як зараз 3 хоче мирити 1 і 8, для чого? От мені вже зараз більше підозри викликається. Тобто я думаю, що голосуватися 6 каже, що 3-5, якби ніби з одного кола. Ні, голосуватися має вже, якщо на то пішло, то хтось Близька. з, з 3-5 і 2. 6, -6 -5. Сейчас, дякую. Пойми в Выставляю игрока номер 3, выставляю игрока номер 5. Я не заиграла конкретно ни с 4, ни с 5, за то, что непонятно, как у них появился цвет игрока номер 3. Это первое. Второй момент, то, что они все проатаковали 2 за красный цвет игрока номер 1, но при этом, ну, то есть для меня нет логики. Они атакуют 2, но при этом 1 заигрывают также. Для меня это было максимально странно. Вы проверены красный, я это понимаю. 3, что? 3-6? Выставляю, yeah. игрока 3, выставляю игрока номер три, выставляю игрока номер шесть. Я думаю, что черный может быть игрок номер пять. Я не понимаю, откуда у вас у всех. Причем, ну это у всех поголовно. Видимо, здесь уже ошибаюсь я в цвете игрока номер 10, потому что вы все говорите, что она красная, хотя игрок номер 10, Basically. а у нее там 6, 7, 8. Я не вижу там даже двойки максимум. нее и 6, и 7, и 8. Единственное, что у 6 сейчас было странная оговорка. Он сказал, что 8 заиграл. 1, 8 на прошлый круг игрок, игрока номер 1 не заигрывал. Да, mm -hmm. игрока номер 10. Сейчас. Да, я... Yeah. да. А шесть сказал, что типа ты меня выкинул. Голосование строго в 2-6, то в сторону голосует, сразу черным сдается. Мой шериф проверяет 5 во второй Фол. Так, вместе все высылались, мы переходим до голосования. Прибрали руки здесь стол. С этого момента за жесты до фулы на голосование. 5, 2, 1, 3, 6. 5, 2, 1, 3, 6. 5. Кто за 5? Дякую. это 0 голосов. 2. Кто за 2? Дякую, тримаємо. Раз, два, три. Це чотири голоси. Один хто за один. Дякую, це один голос. Три хто за три. Дякую, це один голос. Шість хто за шість. Це оставшися три голоси. Е, Назар, ви лідер голосування. Е, скинули руки один і чотири. Все, Назар, прощайтеся. Так, 4-5, що то в мене поставило, я не зрозумів. Хочу, ти що то пояснювали, це взагалі не зрозуміло. Ви два, коротше, взагалі не красні. Я ні разу не говорив, що 10 точно красна, а ви пушите цю тему, що 10 точно красна. Ще раз пояснюю. 9, яка відстрілилась, кришує 4, кришує 10, 4 кажуть, що 10 красна, від цього 10 в мене стає красніша. По верну я сказав, 10 просто норм поговорили. Оце, от, от тройка отут сидить, от, раз, два, три. І от 4. Отут, Отут сидить тройка. От. 3, 6, 7, 8, там для мене тройка, сидить зараз по голосуванню. Я не розумію, типу. А мені, що ти два засунув замість 3? було у тебе 3, а потім 2, тіпа. я не пам'ятаю. Мені втепали чи що ти робили? Я не розумію. Хтось з вас зламав у мене, ну, клас, типу. Ну, коротше, ну, 4-5, тепер красніші після цього голосування. І 10. Все, от 4, 5, 10, це красніші. От, І десь отам. От

Бабриканку миста вместе промах, игровой колы спочинает, пан Балдеж, Хэллоуинов. А, да, выступаем 5, 1, 8, проверенный красный. 8 не сильно подозревал, вы конкретно попросили 8 на проверку, мне не казалось, что ничего, но это конкретно а, по вам. Вот пытался весь круг скрыться первому игроку, ни через зеркало не получалось, подозревал второго игрока, поэтому сейчас уже это Дело скрылся четвертому игроку, просто мне не казалось, что это там защитная проверка, не казался он черным мне, вот, поэтому я ему уже информацию эту дал, потому что мне, мне голосовали 6, голосовал, типа, после, ну, я подозреваю, что пять-шесть могут быть вместе черными, 6 после объявленного голосования в два, шесть, понятное дело, голосуют в 2, но в целом он собирался паковать меня, Думаю, что 5-6 это двойка. Ну, не знаю, второй мог бы черным, непонятно. 7 это ваш цвет конкретно, yes, красный по 10, тоже все говорили, что красный. Поэтому не знаю, типа, может быть, это 2-5-6 или где-то какая-то есть ошибка, которую я не могу понять. Вот. Поэтому так говорил, it's что типа, красный, поэтому я говорю. Сейчас, дякую, пан Сперо, ваша хвилина, у вас два хвилы. Выставляю um, 1, выставляю 5. Uh, да, на этот голосование в 1,5 uh, строго. Uh, для меня я больше решаю эту группу под номером 10, думаю, что вы красная. Что по мыслям? А, странно, что 3 не вскрылся один, там было ну, достаточно много времени. Плюс он вскрылся мне только в момент, когда я объявил голосование в 3,6. То есть с его точки зрения странно, он тогда на стол должен скрываться, а тут как будто у него ощущение, что я не шаги в 100%. Ну, то есть как бы я могу прятаться таким образом, говоря, что я проверенный красный. Странно, что один проголосовал в сторону, когда я сказал, что все, кто голосует в сторону, это по черному. И если что, у меня вся информация в столе, я объявляю голосование, поэтому я могу сбрасывать руку, чтобы кого-то перед не кто-то другой. Это было странно. Плюс Дэч 1-0 не очень понравилось. То есть заиграли 2-6-7. Да, после этого... Ну, короче, странно. И это ваш час. Дякую. Панчев что проверю, что ты сыграл 1 3, Я сказал, что думаю, что там есть черный. Чому плаво красніше? Було таке було, я тоді ще сказав, чому він вирішив. Один же, два вже подарував кольори е, груповий no було таке, а чому два красніше? Я так і не розумію. Плюс три заголосував конкретний гравця два, а один зламала грабця номер 2 Чому вона пили? На якій основі один був мирний? Ні. Ставляє один голосування, уходить туди. Далі один сказав, а що 10 червона? А було таке, а чого ви 10 звертається, коли червоний? Було таке.